Конечно, гвоздика – это сильнейший иммуномодулятор в любой непонятной ситуации. На стопы, кстати, нанося на грудь, на проекцию легких, в разведении, конечно, чтобы кожа мягко принимала эфирное масло гвоздики, эвгенол и фенольную эту группу, мы получаем воздействие на легкие. Если затяжной, долгий бронхит, влажный, глубокий кашель мучает вас уже несколько дней, недель, месяцев, попробуйте гвоздику. В первую очередь нанесение наружнее буквально будет вытягивать влажный кашель из вас, освобождая легкие.